«Отелло» в московских театрах ставится с завидной регулярностью. В этом сезоне к Шекспиру вообще повышенное внимание. Все-таки 450 лет исполняется со дня рождения великого драматурга. И вот в театре Вахтангова представили свою версию знаменитой пьесы абсолютно без слов. Поэтому в финале трагедии обойдется без лишних расспросов. А, собственно, молилась ли на ночь Дездемона? История, известная каждому, рассказана языком тела. Это главное выразительное средство. Ни слова со сцены. Танцы сопровождаются криком чаек, шумом моря и музыкой американского композитора Джона Адамса. Минимум декораций и игра света. Спектакль, в принципе, о чувствах, то есть и отношениях между людьми. И я просто хотела сказать, показать, что может чувство сделать с человеком, как его разрушить. И как разрушить жизнь всех тех, которые вокруг. «Отелло» – третья работа режиссера Анжелики Холиной в театре имени Евгения Вахтангова. В главных ролях Ольга Лерман, она постоянная участница постановок Холиной, и Григорий Антипенко. Для актера это первая работа в жанре пластического театра.